шорт. Смотрите. Вот, кому-то не понравилось Педро, не может такого быть. Потому что тут только 6 просмотров. Может, я подумал, может снять новенький шорт. Шорт выходил 21 апреля 2024 года, 7 дней назад. Как вы видите, видео загружается. Я удалю, потому что там мало просмотров. Я только один посмотрел. Это тоже удаляю, потому что тут 0 просмотров. Так, какие авторские права еще? Как это авторские права? Как это авторские права? Я не помню, получал я их или нет. Почему у меня авторские права? У меня авторские права сделал. Что-то много просмотров, не буду удалить. Что мало. У меня сейчас видео мало. 0 просмотров. Удаляй. Почему вы не смотрите мои видео? Я не помню, я не знаю. Вот, может, это тоже удаляю. Вот, до 12 это уже нормально. Что? Не удалилось. Удалить. Вот. Будет зависимо от вас, когда будет выходить видео. Плюс 1 подписка через 4 дня. 2 подписки через 3 дня. Кстати, 0 подписок. Скоро я посажу здесь свои цветочки. О, один цветочек уже вырос. Вставай, иди умываться. Чудо ты. Скоро я посажу здесь свои цветочки. О, один цветочек уже вырос. Вставай, иди умываться. Чудо ты. Все, всем пока.